Я не претендую на то, чтобы подводить какой-то промежуточный итог, но считаю, что в словах каждого из выступающих, уважаемых выступающих, есть вещи, с которыми можно и нужно согласиться, есть, которые мне лично не так близки. Вот. И как раз таки подобные мероприятия, они как раз таки нас приводят к определенному консенсусу. Но что я хочу, что самое главное, на мой взгляд, отвечая на вопрос, на главный вопрос, на генеральную линию сегодняшнего круглого стола, что хочется сказать. Давайте вот посмотрим на пример прогремевшего на весь мир Ирана. Политическая элита, парламентарии, руководители этой страны – это люди, которые обладают докторскими степенями, это люди ученые, это люди, которые прошли определенный этап, образованные, которые понимают, что они делают, люди принципиальные, люди, которые могут сосредоточиться на определенных задачах, да, и в том числе государственники. Я считаю, что одним из важнейших критериев как раз таки должно быть образование, опыт, знание, смелость. Трусливый человек не может принять смелое решение. И кому, как не вам, уважаемые старшие, знать об этом. Люди, которые прошли через лишения и тяготы, войну, уважаемые ветераны, смелость определяет многое. Поэтому, опять-таки, не претендую на то, чтобы мое мнение было хоть сколько-нибудь значимым, но считаю, что и в мире, и в нашей стране достаточно примеров того, каким должен быть настоящий представитель элиты абхазской. Да, и он должен быть и выходец из народа, и умным, и образованным, еще раз повторяюсь, да, и смелым. Но каким образом формировать парламент, какие люди там должны быть и какие люди должны решать судьбу нашего народа, может решить как раз таки вот подобные встречи, когда потихонечку, не в результате одного круглого стола или не в результате одной встречи, а системно решая этот вопрос, привлекая ученых, прийти к пониманию того, какой все-таки должен быть образ, какие должны быть критерии, какие должны быть люди. А я считаю, что наша благодатная земля и наш великий народ смогут породить тех людей, которые будут соответствовать тем вызовам и критериям времени. Потому что мы живем чуть в другом времени, нежели там, 30 лет назад. И депутат, конечно же, должен, да и любой, не только депутат, любой человек должен соответствовать тем вызовам, которые время ставит сегодня перед ним.